Привет, друзья! Сегодня хочу поделиться с вами рецептом десерта мини Павлова. Нежнейшее безе, крем маскарпоне и вкусная ягодная начинка. Этот десерт прекрасно подойдет для летнего периода, готовится быстро, просто, а получается необычайно нежным. Для начала приготовим меренгу. При разделении белков от желтков очень важно, чтобы желтки не попали в белки. На средних оборотах миксера взбиваем белки обязательно комнатной температуры до легкой пены. Затем постепенно начинаем добавлять сахар маленькими порциями, примерно по 1 столовой ложке. Важно взбивать именно на средних оборотах миксера, так как если вы будете взбивать на максимальных, сахар не успеет раствориться. Когда вы добавили весь сахар, добавляем лимонный сок и продолжаем уже взбивать до полного растворения сахара. Можно использовать как стационарный, так и ручной миксер. По времени уходит примерно 8-9 минут. Меренга должна получиться очень плотной и глянцевой. Затем уже в готовую меренгу добавляем кукурузный крахмал и взбиваем еще 1 минуту. Я заранее включила духовку на 80 градусов. Посмотрите, какая красивая меренга получается, очень плотная, глянцевая, она прекрасно держит форму. Заранее подготавливаем кондитерский мешок. Насадку я буду использовать открытая звезда. И перекладываем меренгу в кондитерский мешок. Старайтесь хорошо прижимать меренгу в мешке, чтобы не оставалось воздуха. Противень я устелила пергаментом и теперь отсаживаем наши мини Павлова. Я их делаю диаметром 5 сантиметров, высотой 2 сантиметра. Обратите внимание, я отсаживаю меренгу так, чтобы внутри оставалось углубление для нашей начинки. Выпекаем меренгу, а вернее мы ее не выпекаем, а подсушиваем при температуре 80 градусов примерно 1,5 часа, плюс-минус 15 минут, зависит от мощности вашей духовки. Сверху у вас должна получиться хрустящая корочка, а внутри меренга должна оставаться немного тягучей. Если вы видите, что меренга у вас становится бежевой, такой цвета слоновой кости, значит вы используете слишком высокую температуру. Пока выпекается меренга, подготовим ягодную начинку. Нам потребуется клубника, кукурузный крахмал и сахар. Клубнику необходимо хорошо промыть и очистить от листиков. Кукурузный крахмал добавляем к сахару и хорошо перемешиваем. Клубнику необходимо хорошо пробить блендером, чтобы получилось клубничное пюре. Отправляем пюре в сотейник с толстым дном и ставим на средний огонь. Когда пюре начинает закипать, дождиком добавляем к нему крахмал с сахаром и сразу аккуратно все перемешиваем. Варим до загустения. Необходимо постоянно помешивать. Вот такое пюре у нас получается. Оно еще теплое, когда оно полностью остынет, станет еще более плотным. Когда пюре полностью остыло, отправляем его в кондитерский мешок. Так будет удобнее с ним работать. Приготовим крем маскарпоне. Сливки жирностью 33%. К ним добавляем сахар и начинаем взбивать на средних оборотах миксера. Сливки обязательно должны быть холодные. Сахар также можно заменить на сахарную пудру. Когда сливки взобьются до вот таких мягких пиков, добавляем сыр маскарпоне и взбиваем до однородности 1,5-2 минуты. Нежный воздушный крем маскарпоне готов. Для удобства в работе я перекладываю крем в кондитерский мешок. Как правило, я использую насадку «Закрытая звезда». Когда наполняете кондитерский мешок, старайтесь хорошо придавливать крем, чтобы не было пустот воздуха. Наша меренга уже готова. Она должна получиться вот такой белоснежной, сверху должна быть хрустящая корочка. И обратите внимание, что внутри она остается немного тягучая. Вот при надавливании это хорошо видно.
Остывает меренга очень быстро, буквально за 10 минут. Приступаем к заполнению начинкой нашей меренги. Я люблю, когда начинки ягодной побольше, но вы можете заполнять как вам нравится. Крем я использую маскарпоне, но также можно использовать просто взбитые сливки с сахарной пудрой. Также можно использовать крем-чиз, либо любой другой крем, который вы любите. Также из оставшихся желтков можно сделать заварной крем и взбить его со сливками. У вас получится крем-дипломат. Для декора я буду использовать свежие ягоды клубники и голубики. Клубнику необходимо хорошо вымыть и нарезать кусочками. Также можно украшать цельной ягодой. И завершающий этап приготовления – это декорирование. Выкладываем ягодки так, как вам нравится. Также можно декорировать сублимированными ягодами, орехами, фисташками. Все на ваш вкус. Также, если вы готовите на заказ, то очень хорошо подойдет сублимированная ягода именно для декора. Вы, например, делаете малиновую начинку и декорируете сублимированной малиной, либо делаете клубничную начинку и декорируете сублимированной клубникой. Нежный воздушный десерт, он понравится абсолютно всем и никого не оставит равнодушным. Ну и давайте посмотрим, какой это десерт Павлова внутри. Вы только посмотрите, хрустящая корочка, а внутри безе немного тянется. Клубника сверху, клубничная начинка внутри и нежнейший крем маскарпоне. Это действительно очень вкусно.